привет! Вы на канале Пицца. И сегодня вышло новое обновление. Добавил И сегодня добавлю магазин событий. Добавлю дофига. Око. черные выцы у меня уже есть. Оба эти. у меня есть. Нет, конечно. Вот. Добавлю много чего. Добавлю новую тачку. Сейчас я вам покажу ее. Ну, конечно, это старая тачка. Ну, в прошлом сезоне. Да, В прошлом сезоні ми тачку не получили, тому що я не хотів донатити всю ігру. Ну а сьогодні ми должны получить цю тачку. На жаль, я я не сміг її получить цю тачку. Ну ми змайме сьогодні получить. Ну ми должны прям, я не, не знаю, ну ми должны цю тачку получить. І підпишися на канал. І якщо ти не підпишеся на канал, якщо ти не підпишеся на канал, я прийду тобі тебе мої. Ха-ха. ха Ладно. Ми пошли. Сьогодні... У мене сьогодні 200 gemów. Я... сколько там занимается? Я за теж играю в Ц. Цей... В... Я задонатив около... Может С угу. Може и в С. Я не... Я не помню, сколько я уже задонатив. Вот Миш? это Олег. Вступай, кстати, в клан. Е... Ссылочка напиши. Клан, конечно, у меня вот такий. Е... У меня цей, яке его. Сейчас, секундочку. Не, не то. Я уже забыл, я давно не граю вже. Клан? вот вот я уже давно я ты команда закрытая ну вы напишите в команде кто хочет зайти я вас добавлю ладно давайте приступим уже вот сегодня мы дофига откроем вот их ящиков. открываем тратим деньги пытаемся еще выбрать эта тачка да Десять деталей уже пля идет. Сюда. Сюда. И. І... Ще в Субботу, за те, малый. Попробуем его. Попробуем. И открываем. Еще. Так, пожар, тачка выпадает. Ну, Не. Но зато я эпическая тачка. Еще. Не А, Пацаны, давайте ты ее тоже открыть. Так, открываем. Нет. Тачка не выпала. Надо много гема потратить. У меня уже нет гемов. 20 деталек. 75 гемов. И все. 75 да. Ну, ладно, давайте еще это открываем. У нас ничего не выпадает. Ну все, мы, мы открыли. У нас гемов. Но мы не оставаемся, потому что мы ищем сможем выбить эту тачку. Блин, что она не нажимает сейчас? Вот. Мы сможем охотник на привидение. Конечно, раньше можно было задонатить и получить ее. Его. Ну, я нажаю я в это события, но я не получил. И, и плюс не, не снимался событий Но мы должны получить. Сколько мы уже детально фаны. Кстати, сегодня я уже взял в новый, э, взял тыку. У нас сегодня Хэллоуин. Завтра топ-топ Блин, да, и кстати, что я хотел? Заходим в галаш. Так, и легендарные тачки заходим. Так, вот тут. Вот, у меня аж 20 деталек на охотник на поведение. Нам еще осталось 50. Еще 30 деталей и мы получаем охотник на поведение. Кого еще лас отправить в мир? Вообще имба. Не меня. Это дуже прикольная тачка. Ну, ладно. Ну и плюс э, мы еще можем... Через 8 часов. Ну, это уже, наверно завтра. Мы, мы еще будем убивать босса. Мы его не убивали еще с вами. Ну, задание для всех... Э, задание два все плаш, мы целый понять не будем, наверно Мы, наверное, еще пару карточек, Две капки сыраем, еще подкрыть вот сундук. И все, и видео будет закончено. Вот таке у нас буде маленьке відео. Щоб ви не знали, що я уйшов з каналу такої. І ми обов'язково купимо, бо це око для того. ми много-много-много чего зробили. Да. Ми ще плакачаємо ту тачку. Да. Это... Я цю тачку дуже сильно хотів. На жаль, я не Ну, мені лень було донатить. Скільки там зараз стоїть гроші? Ну, да. один сезон 50 гривень. Ну, Але, мабуть, більше стоїть гроші сезон. Чекай. Кстати, я уже почти прошел сезон. И еще через 6 дней будет новый сезон. Это вообще кайф. Чего? Ну, кайф, короче. Кстати. Ну, короче, сделаем мы все. Ладно, не сказал, что у нас новый чел появился в команде. Да, я знаю, вот. Можно и так сказать. Вот Ладно, сыграем две каточки за нового. И посмотрим, какие тут боссы. Я уже смотрел, мало. Так, давайте вот так mm -hmm. сделаем. Давайте вот эту тачку потестируем. Мы не лазу не тестируем вот эту тачку. Помним, мы за ней играли. Конечно, это не херовинская тачка. Ну, пофиг. Зато я... Что и... он А, у нас замлажили, кто попал. Так ты Прикольно. Это делаешь? я босс. Ее. Когда, я, когда босс был, получил не эту не новую тачку. У меня... Вот, что это за паук? Я меня убил и сразу помыл. Офигеть. Ну, конечно, это не я, че, паука? ну, типа, я его бачу. А ты Там можно получить. А, я понял. Так, у нас забываю блатную рекламу, вонючую. Ну, конечно, мне целая реклама не надо. Сюда. Вот, посмотрите, что это. Зато будет видео. Так. Подпишись, кстати. Завтра будет видео. Ай, не, эта тачка очень открытая. Но все равно мы попытаемся пройти всю эту линию на этой тачке. Но мы прошлый раз вообще не сделают эту тачку. Я прошлый раз заныряю. Я, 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 я человек сейчас прокачал на шестой уровень. Вот, эта тачка, боже. ну такая какая-то стрёмная. Как еще сказать? Ай. Давай. паук больше меня. Он. Так. О, ты ты О, май гад. Ладно. Так, не, то а эта тачка вообще не защищена, за нее невозможно походить. Возможно. Как думаете, это хорошая тачка, или это говно? Я за лодку играю. Можешь начать чат, буду вас можно качать, у Та как вот там, -там, -там, -там. музыка под Хеолину. Я тебе еще не забыла, пацаны. Скоро, наверное. Мы убьем всех боссов. Ну, будем только выпускать только обновление а не боссы. Если хотя бы добавить нового босса, я обязательно сниму для вас видео. <coughs> вот этот паук, вот он. Мы должны его сегодня убить. А не умирать постоянно на целом пауке. Мы должны ее что ты мина, типа, и Там не, не, можно ломать колеса, бы у него колес не Это вообще прикольно. Я не могу? Вот эта тачка, замолажим ее! Ждикаем! Во, ты куда давай! Давай, давай! У нас еще паутина, ничего себе! Прикольно! Офигеть просто! Музыка просто кайф, все ваши пацаны. Ладно, пацаны. Ладно, давайте уже походим цай, и мы сейчас откроем бокс, конечно. Так. Я убил этого босса сюда! И меня убили. Офигеть, как это жестко. Это отлично было. Десять. Там там нет. Что это за пивни? Вс, короче. Ну ладно, давайте доиграем до той тачки. Ну, для меня це такая собі тачка. Для меня это такая тачка. Ну... Не прикольно. Ну, это тачка для любителей. Я, наверное, з босса убивала ту тачку. Ну ладно, уже ничего не скажешь. Там да. -та. Музыка стать прикольная. Напишите в комменте, кому нравится музыка. так вот мы получаем давай мы должны победить сегодня вот это босс давай побежать давай нет он меня смазал нет это, это паук гигантский короче я не знаю как его убивать буває всего скелетона. Галящий скелетон. Это наверное стала Ну я взял тыкву, бо у нас сейчас Хэллоуин. Тут Дай. тоже, пацаны, тыквы Ба, Молодцы. Дай. Паучка! Давай убивай, нет! Дай. А цей ту скелетон российский кожен по-моему. Да, это хеллоуинская. Ну я взял тыкву, потому ну, тому, что она мне подобрается. я еще чуть-чуть осталось. Нет, давай. Давай сюда ты. Не знаю, давай, сюда. Вс, мы отомстили боссу, який нас убивал постоянно. Еще мы покупам вот цей глаз обязательно. Око, Еще собі глазик. Прикольный глазик. Вообще кайф Так, мы уже дофига, мы уже 13, я забрал, звезд. <связывается> так, ай, нет, меня убили. Ну что, хватает нам? Да, мы уже получаем последнюю награду. Сколько у нас получается? Еще одну каточку-то я себе, да? Да, нам еще одну катку. Либо две, я не знаю. Мы сегодня откроем еще один бокс. Еще откроем цей бокс. А давайте так, пацаны. Мы еще снимаем пару каточек, открываем этот бокс, и дальше видео заканчивается. И на следующем видео я добираю таких, не знаю, 2000 и тысяч. вы просто будем открывать вот эти боксы. Я специально, может, я буду фабить, либо я буду донатить. Да, вы должны получить эту тачку. Но я в вас не не на эту тачку, но я должен сегодня задонатить в эту тачку. Ну угу. mm -hmm. и такое. Что я хотел? Точно, блин, надо смотреть рекламку. А сколько там 110? Хватаем мне ще. Одну, одну каточку мне ще надо, ну. Мне ще тут одну катку надо Олег. Да. Че сколько мне каток? Оно ну, плохой. Одна дві 110 Катка. Сколько мне ще катушек сяде. Две Блин. Ладно, пацаны, давайте мы не будем это уже открывать. такое, занятие. такое занятие. Сегодня был готов был Алексей. И давайте так, это видео вышло таким коротким, э, такая не файтом, <клышко> короче, видео вышло. Ну ничего не, не, расстраивайтесь. Бо я выкладываю видео постоянно, даже если обнов не мав, я сделаю это для того, чтобы вы не знали, что я не выкладываю видео такое. Ладно, завтра буду обязательно. обязательно завтра я буду буде обрівлення завтра нове відео буде буде обов'язково об'єм вот цього осмінога і ми обов'язково на наступне відео вот эту тачку і потестимо эту тачку я знаю эту тачку скільки у неї деталей тогда я вже забув 20. 20 деталей ну так і пошла вас на цю тачку у нас тоже 20 я і, і так і не получил эту хеловедську тачку ну эту бесплаз доже получить Это с Блаупаса, какую я, я жалею, что я не задонатил за эту тачку. казалось, что она имбова, охотник на поведение. Она по, по, почти суперсердебаи, такой себе. Но я знаю, что она стейбова. Да, она, она стоит. Я понял. Ладно. Я еще э, докончу Блаупас уже. Ладно, это был Алексей. И все пока!